Вызовы энергетики на перспективу до 2035 года обсудили в Уфе на Российском энергетическом форуме. Он проводится в столице Башкортостана с 2014 года. Главные заявления обсудим прямо сейчас в программе интервью в эфире главного телеканала Республики. Сегодня вместе с нами Вячеслав Мартынов, заместитель генерального директора Всероссийского теплотехнического института. Вячеслав Владимирович, здравствуйте. Добрый день. Итак, какую картину вы рисуете и что получается вот сейчас до 2035 года в энергетике? Ну, во-первых, у нас до 2035 года принята энергетическая стратегия Российской Федерации. И форум, он, безусловно, очень актуален и поднимает очень злободневные темы. Каждый год, каждый форум, мы в нем участвуем регулярно. Вот, это самые актуальные вопросы на сегодняшний день в энергетике. А тематика форума этого года, она была посвящена цифровым технологиям в энергетике. И было очень много участников, многие были онлайн в силу известной всем ситуации. Вот. Но тем не менее, вопросы, которые обсуждались, они очень злободневные, очень интересные и действительно как бы касаются всех и каждого, кто трудится в энергетике и в смежных отраслях. Главные заявления, которые прозвучали, на ваш взгляд? Ну, одно из основных заявлений, безусловно, развитие энергетики невозможно без развития технологий существующей. И та самая цифровизация, о которой сейчас многие говорят, вот, она коснулась в первую очередь и электроэнергетики, и теплоэнергетики в частности, как одного из основных элементов. Внедрение цифровых технологий, внедрение информационных систем, максимальная автоматизация бизнес-процессов, технологических процессов. Это день уже не вчерашний, это уже сегодняшний. Вот, и, безусловно, в первую очередь, это будущее наше, к которому мы идем. Какие мнения звучат по поводу отказа от углеводородов? Вот, что происходит в России? Ну, возможно ли слезть с нефтяной иглы? Вы знаете, я выскажу свое мнение, и это мнение совпадает с большинством энергетиков. Мы все-таки страна в первую очередь углеводородная, как бы этого кому-то не хотелось бы. Развитие технологий, развитие возобновляемых источников энергии – это тоже будущее, но это, наверное, какое-то далекое будущее, и пока оно не про Россию, к сожалению или к счастью. Там, где возможно использование солнечной энергии, безусловно, ее нужно использовать. Но мы понимаем, что тот климат, в котором мы живем, то количество солнечных дней, которые есть, и тот КПД, который дают сейчас солнечные элементы, он, к сожалению, не позволяет, наверное, полностью переключиться на солнечную энергию. Ветроэнергетика, она тоже хороша, но, тем не менее, в определенных районах с определенным климатом она требует к себе особого отношения. Все видели, наверное, фотографии с ветряками, с которых свисают эти сосульки, обледенения. Естественно, как бы оборудование не может работать в полном объеме. Вот. Но у нас по-прежнему остается углеводородная энергетика, и я так думаю, до 2035 года мы точно совершенно будем углеводородной страной, и впоследствии, скорее всего, тоже. Вопрос правильного применения углеводородов и бережного, наверное, бережной какой-то эксплуатации и регулирования, вот об этом нужно сейчас говорить, и нужно действительно к этому стремиться. Россия, и об этом было заявлено России на одной из площадок Организации Объединенных Наций, за последние годы очень серьезно снизила выбросы СО2, очень серьезно снизила выбросы парниковых газов, как раз от теплоэнергетики, в первую очередь за счет грамотной и правильной эксплуатации теплоэнергетического оборудования. Я считаю, мы обязаны просто этим гордиться. Как вы считаете, осложнит ли кризис, вызванный пандемией и ситуацией на нефтяных рынках, ну, в целом, развитие альтернативных источников энергии? Ну, вы знаете, очень хорошо было сказано на площадке, на одной из площадок форума, о том, что вот энергетики, они не имеют права останавливаться, да, то есть ни на минуту, какой бы кризис ни был, то есть какое бы количество сотрудников не было переведено на дистанционный режим работы, но пока работает электростанция, пока есть обслуживающий персонал, ну вот тот самый свет, который мы сейчас видим, да, и благодаря чему выходит эта передача в эфир, это в первую очередь работа энергетиков. Вот, поэтому, к сожалению, или к счастью, наверное, да, энергетика, она никуда не денется, и мы будем работать, и продолжать работать и развиваться. Вот. Альтернативные источники энергии внедряться, наверное, они безусловно могут, но еще повторюсь, что это обусловлено рядом факторов, которые, к сожалению, сейчас невыполнимы. Но развиваться в этом направлении, безусловно, нужно. Мы это поддерживаем, мы считаем, что так должно быть. Потому что развитие технологий, оно ведет за собой как бы развитие и, соответственно, и производства, и промышленности, и всего остального.
Еще один отраслевой вопрос. Скажите, пожалуйста, вот как сейчас чувствует себя энергетика? Вот ваша экспертная оценка. Сложный вопрос на самом деле, и очень каверзный достаточно вопрос. Энергетика с точки зрения людей, с точки зрения тех, кто трудится в энергетике, ну ничего не поменялось. Это люди на самом деле с остальным стержнем в большинстве своем, потому что, безусловно, то, что мы имеем сейчас, как бы, вот, опять же говорю, в плане электричества, в плане тепла, потому что многие станции, особенно в городах, они работают в режиме как раз и подачи тепла в том числе. Вот, это заслуга в первую очередь энергетиков. С точки зрения оборудования, да, безусловно, какое-то оборудование досталось нам еще от Советского Союза. Там, безусловно, какое-то оборудование уже выработало свой ресурс или находится на грани, да, уже, вот, соответственно, вырабатывает ресурс. Какое-то находится уже за ресурсом, оно продлевается каждый год. Вот, и сейчас есть программы, как бы и ДПМ-программы, ДПМ-штрих уже пошел. Вот, и комоды те же самые, как раз по обновлению, соответственно, не строить новое, а действительно стараться обновить старое оборудование. Вот, это новые турбины какие-то. У нас сейчас машиностроительные заводы, в частности силовые машины. Опять же, на полях форума об этом говорил как раз Виктор Анатольевич Лариошкин, генеральный директор БГК. Вот он перешел из этой компании, загружены на 120%. То есть загруженные машиностроительные заводы, они в первую очередь как бы прямое свидетельство тому, что вот идет хороший, отличный процесс как раз вот по подъему. Всероссийский теплотехнический институт, который вы представляете, постоянный участник Российского энергетического форума УФЕ. Какие проекты вы представляете, вот, что нового в этом году? И как оцениваете, вот, удалось ли заключить контракты, может быть, какие-то, договориться о чем-либо? Ну, во-первых, у нас в этом году, как все знают, 100 лет плану государственной электрификации России. И могу сказать со всей открытостью, что в 1921 году, буквально спустя полгода после принятия плана ГУЭЛРО, был создан Всероссийский теплотехнический институт, как раз в реализацию этого плана. То есть и вся энергетика, которая развивалась в Советском Союзе, далее уже в Российской Федерации, практически вся происходила там, через ВТИ или с помощью ВТИ или при участии ВТИ, именно теплоэнергетика в первую очередь. Вот. Институт, по сути, все технологии, которые в энергетике новые происходили, они проходили так или иначе с помощью нашего участия или при непосредственном нашем, скажем так, воздействии и влиянии на технологии. Мы сейчас точно так же двигаемся вперед, и вот та самая цифровизация, которая происходит в энергетике в первую очередь, она идет как раз через ВТИ. И те проекты, которые мы сейчас делаем, в части, например, разработок систем диагностики, в разработке систем предиктивной аналитики, это предсказание выхода оборудования из строя по его параметрам. Вот это те работы, которые сейчас ведет институт, помимо тех традиционных вещей, которые мы делали всегда на протяжении вот этих вот без малого 100 лет. Вячеслав Владимирович, вы сказали, что занимаетесь сейчас, один из проектов связан с цифровизацией, да, как вы оцениваете кадры, имеющиеся здесь у нас в стране, являемся мы, может быть, одними из лучших в мире в этом плане. И что даст конечный результат вот этой цифровизации отрасли, что он даст? Знаете, я по-прежнему считаю, я являюсь патриотом страны, и я по-прежнему считаю, что у нас айтишники, те самые разработчики программного обеспечения, одни из лучших в мире. То есть мы ничуть не хуже, чем многие другие страны, там, и Америка, и Китай, и Индия. Да, безусловно, мы в каких-то отраслях отстаем. А в чем это выражается? Они предлагают какие-то передовые идеи или что? Вы знаете, разработка алгоритмов, она по-прежнему остается одной из наших самых сильных сторон, потому что все еще остались научные и школы, вот именно академические институты академического плана, это и физтех, и МИФИ, и МГУ тот же самый, ну, имеется в виду из крупных, как бы, в первую очередь, центральных институтов. Вот. И тот уровень образования, который там по-прежнему закладывают, он действительно у выпускников остается на самом высоком уровне. И применение, разработка вот алгоритмов в первую очередь, она и создает тот самый наш задел и тот самый фундамент как раз вот в айтишной части. Плюс ко всему очень сильные математики, они были, есть и будут, физики. Точно так же. И вот это все создает как раз вот основу нашего будущего, нашего будущего в плане IT. Конечный результат цифровизации, в чем он будет выражаться?
Давайте применительно к энергетике, например, вот цифровизация. Мы сейчас вот стоим на пороге четвертой промышленной революции. Все, наверное, слышали про индустрию 4.0. Вот это и интернет вещей, и создание умных и домов, и, соответственно, дорог, городов. И вот мы сейчас предлагаем к реализации концепцию создания умной электростанции. Да, мы тоже к этому подходим, мы понимаем, что за этим будущее. Это где она управляется одним человеком буквально? Ну, не одним, нет. Еще раз, я категорически против того, и я надеюсь, коллеги уверенно меня поддержат, что полностью отказаться от участия человека невозможно. Мы также на полях форума обсуждали вот, применение робототехники, применение цифровизации. Вот, и мы понимаем прекрасно, что там, где будет работать один робот, там будет работать 5 специалистов. Люди, которые будут писать алгоритмы, создавать этих роботов, управлять этими роботами. И по большому счету, вот та цифровизация, это вся цифровизация и даже система поддержки принятия решений, это верхний там, уровень IT какой-то, они по большому счету только сигнализируют человеку о том, что вот здесь есть проблема. Но эту проблему, решение по принятию этой проблемы должен принимать сам человек. Например, вот для умных сетей ни в коей мере никогда невозможно применение вот того самого искусственного интеллекта, который возьмет и отключит, например, какого-то потребителя. Потому что этим потребителем может оказаться и больница, например, да, и школа, и детский сад, и ну, тот потребитель, который, в принципе, там жизненно важный будет. Поэтому он только сигнализирует, а решение принимает уже человек. Экспертная оценка еще одна. Как вы оцениваете энергетический рынок Башкортостана? Вы знаете, Башкирия сама по себе достаточно положительный субъект в плане потребления электроэнергии. Вот. Ну, у вас как минимум здесь есть большой завод нефтеперерабатывающий, он основной потребитель является. Плюс ко всему есть заводы, как вы знаете, там, которые трудятся в отраслях уже в ВПК. Вот. И, безусловно, это большие потребители электроэнергии. Она была, есть и будет оставаться всегда одним из основных потребителей электроэнергии, вот, и тепла, безусловно, точно так же, да, потому что Уфа сама по себе город большой. Плюс ко всему там 7 крупных городов, это и Салават, и Стерлитамак, и Шимбай, поэтому... Ну и впереди еще создание особой экономической зоны Алга, это тоже будет дополнительный приток. Совершенно верно, да, право. Ну, от нашего коллектива со столетием тоже заранее поздравим коллектив Российского теплотехнического института. Спасибо большое, Вячеслав Владимирович. И напомню, что в эфире главного телеканала Республики гостем программы интервью был заместитель генерального директора Всероссийского теплотехнического института Вячеслав Мартынов. И мы говорили о вызовах энергетики до 2035 года. Не переключайтесь, оставайтесь на БСТ.